Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Телец. Таро прогноз на декаду на 10 дней с 20 по 31 августа. Давайте узнаем, какие события нас ожидают, с чем они будут связаны, как это в вашей жизни, может быть, и внешние события, истории какие-то или новости, как вы будете с этим взаимодействовать. И на первой колоде, которая на 78 дверей, мы достанем 3 карты, как ключевые события. Что случится или что произойдет до конца августа? Какие-то важные... выбор вы будете делать, мои дорогие, как на выборе. Ну, тут самый разный может быть выбор. У кого-то выбор между партнерами или выбор в личной жизни. У кого-то это по части недвижимости, а у кого-то дороги. Еду, не еду, тут так. Или, может быть, чем вы будете заниматься, какое направление вашей деятельности, в изучении, ну чего угодно. Но выбор у каждого свой явно присутствует. Ну, давайте достанем 3 карты. Основное значение имеют двери, открытые или закрытые. Ну вот, кстати, по старшему аркану влюбленные дверей нет вообще. Вам ничего не мешает. Но, видимо, очень сложно сделать этот выбор. Итак, первое ключевое событие или, может быть, сфера жизни. Второе. И третье. Дополним. Золоченое Таро, Чиро Маркетти. Пусть оно нам расскажет, какое настроение будет у тельцов с 20 по 31 августа. Общий фон, да, вот так, в целом. Неожиданности, которые могут быть. Сфера ваших достижений, посмотрим. Это у кого-то дела, учеба, бизнес, планы ваши, да. Сфера финансов, денежный эквивалент. Любовь, личная жизнь, вообще в целом взаимоотношения. И достанем карту совет, которую откроем в самом конце. Давайте узнавать. Маги и волшебники, тут нечего сказать, но, видимо, какая-то задача, предыдущая карта нам говорит о том, что... А ведь правда, ты как на перепутье. Ты как дошел до какого-то своего жизненного этапа, Телец, и теперь время подвести итоги, сделать выводы и идти дальше. Маг– это не про магию ни разу, это практика. Но это не та практика, когда мы сохраняем буквально все. Да нет, все стихии в руках. Вот этот материализм, посмотрите, в виде одного пентакля. Просто это как базис, на котором держится маг. А все остальные стихии– это и чувства, и наши какие-то планы, ваш интеллект. Это и жезлы, то есть активные действия. Мы должны все это соединить в единый какой-то узор. Но если мы говорим выбор, второй старший аркан, то, что происходит вокруг вас, это события, может быть, те новости, которые вы слышите, на вас оказывают влияние, это точно. А вот на что оно оказывает влияние? Мне интересно, какая сфера? Ведь не говорит, это вы куда-то хотите отправиться, в чью-то дверь как будто постучать, да? И вы какой-то план явно уже имеете, предполагаете. Но вот непонятно, откроют двери, не откроют двери. И правда, на этой карте дверь-то не открыта. Это мы ждем. С одной стороны, нужно что-то детализированно продумать, но и не ждать. Я бы сказала так. Больше эта карта говорит учесть чему-то новому. Пажи– это, с одной стороны, вестники, правда. У кого-то может проиграться как весточка, новость, письмо, документ. По пентаклям часто документы именно сами. Или иногда все-таки пентакли– это какая-то перезагрузка по части, откуда к вам приходят деньги. И тут у каждого разные могут быть направления. Кто-то осваивает новые цифровые технологии, кто-то изучает, может быть, вообще, как работать из любой точки мира, кто-то осваивает платежные сервисы. Ну, правда, мы все разные. Еще раз, Паш. Мои дорогие тельцы, смотрите, поживесники, поэтому много будет информации. Часть эту информацию, как бы, или этой информации будете искать вы сами, но и словно вы кому-то открываете двери, или перед вами кто-то открывает двери, это как какая-то возможность. Но ведь по пажу жезлов, вот как будто бы это к вам кто-то может так, да, постучаться, типа с подарком, вроде бы с чем-то добрым,
и вы открыли дверь, вы рады, да? Вот если нам ведь не говорят карты, с какой позиции, каких героев мы находимся. Если предположить, что это вы открыли как девушка, вы кого-то рады видеть. Что-то откликается, да, пусть это жезлы по делам, по вашим достижениям, то, что вы планировали. Вроде бы вас это радует, правда? С одной стороны. Но, с другой стороны, дверь-то вы приоткрыли, но не открыли так вот нараспашку. То есть вы допускаете какой-то альтернативный вариант. Если мы себя рассматриваем как молодой человек, который приготовил подарок, то тогда все-таки по этой карте есть взаимообмен. И нам говорят, если, то есть как аукнется, так и откликнется. Поэтому если мы связаны с каким-то прежним опытом, с прежними людьми, мы должны хорошенько, отчетливо понимать, насколько мы можем надеяться на конкретного человека, на его обещания. Или в этом есть какой-то пролапс или провисание. То есть это что-то не будет для нас ну, вот в реальной жизни, а будет на уровне обещаний слов, это не вообще будет ни о чем. То есть, иными словами, если мы открываем, мы понимаем, что да, мы рады видеть, но что принес с собой человек? Вот есть такой момент. А если вы приносите, да, что-то, или вы с кем-то контактируете, вы должны понимать, что перед вами искренне должны эти двери все-таки распахнуть в конечном итоге, а не так вот подглядывать, да, или сказать, я очень рад или рада, да, взять подарок и закрыть перед вами эти двери. Вот какая-то действительно дилемма, проблема, которую вам нужно решить. И помогает вам в этом изучение. Вообще, две карты вас ориентируют на что-то новое. И ни разу не на старое. У кого-то это может быть изучение языков, новые методы работы, как я сказала, новые сотрудники. А вообще у вас период жизни таков, вы в него вступаете еще пока только. Когда ну, какие-то прежние связи, будьте к этому готовы, они могут завершаться, что-то подходит к этому итогу. Люди могут уходить из вашей жизни. И я имею в виду просто, когда было прежде общение, а потом, ну, вот нет этого общения. И новые будут люди приходить также. И вот у вас две карты новизны. А вы, в общем-то, в большинстве своем не те, которые хотите что-то менять быстро, часто. И вот вам на эту волну нужно настроиться, может быть, уже теперь, с конца августа. Примите во внимание, что Уран в вашем втором доме, сейчас это касается финансов, а вообще Уран в Близнецах, да, ну это у Близнецов в первом доме. Близнецы – это у нас информация, новые технологии, новые какие-то направления, альтернативные. Это новые дороги, это новые путешествия. Это вообще все новое. И до ноября Уран пока в Близнецах, а с 9 ноября он на время по 27 апреля 26 года он зайдет обратно в ваш знак зодиака. Такой реверанс назад сделает. Для чего? Для того, чтобы знаком зодиака стихии земли и воды помочь что-то завершить. Вот все то, что было вами за предыдущие 7 лет, там что-то настроено, может быть, нагромождено, да, вот вы в этом должны будете навести порядок. Ну и да, это еще конец августа, еще впереди сентябрь и весь октябрь. Но будьте внимательны к этому периоду. Пока вам пространство может демонстрировать то, с чем вы столкнетесь в ближайшее время, когда окончательно уже в апреле, извините, с 27 числа 2026 года Уран перейдет в знак зодиака Близнецы. Вот какие темы для вас могут быть важны? Здесь и по финансам Уран все дробит. Может быть, и вы будете рассматривать не один источник дохода, а несколько, не одну платежную систему, а несколько, не одно направление вашей деятельности, опять же, а несколько. Вот что-то с этим будет связано. Вот как этот маг. Вот есть один пентакль, а все остальное он этим жонглирует. Ну, где-то так приготовьтесь. Вот такая первая ласточка может быть в конце августа. Рыцарь Пентаклей. Ну, видимо, с чем-то вы тут точно определяетесь. Либо вы куда-то, кстати, едете, или к вам какой-то человек приезжает. Может быть, тут по части дорог. Но Рыцарь Пентаклей – это марафонский забег. Вы знаете, я могу предположить так. Вот смотрите, дверь закрыта. Вроде встречают, да? Или вы опять же встречаете, или вас встречают. А дверь закрыта. Тут то, что мы, может быть, и хотим,
распланировать сразу, надолго. И как застолбить это место. Или понимать, что ну вот это место точно надежно. Оно так не получится. Вам придется быть гибче. Вам придется быть этим магом и волшебником. Да? Вам может быть страшно. Вам может быть как не определено что-то. А тем не менее дверца открыта. Внутренние сомнения вас могут удерживать, мои дорогие тельцы. А тем не менее дверь-то открыта. А пейзаж не меняется. И вот посмотрите, у нас, кстати, в этой колоде вороны. Вороны – символ мудрости. Вот сидят две вороны, смотрят на человека и думают. Вот интересно, надолго ты там застрял? А не пошел бы ты отсюда, в конце концов? Это наш домик. Ну, я шучу, конечно. Но правда, тут нельзя застрять в какой-то неудобной позе, да, в неудобной обстановке. В ни о чем вот нельзя застрять. Когда мы вроде наблюдаем, и все, и больше ничего. С чем это связано? Ну, какая сфера жизни? Что-то здесь у вас будет и по правосудию. Это как закон кармы, причина и следствие. Может быть, вам еще предстоит какие-то дела обдумать очень рационально, с позиции закона, понимать, как в отношении вас работает закон, сделать что-то очень грамотно, правильно. Может быть, задумка у кого-то такая стоит, или завершить ранее начатые дела. И здесь, знаете, вы должны четко понимать, как в отношении вас работает закон. И в делах, которые вы еще не успели завершить, и в делах планируемых тоже. Приготовьтесь к тому, что все же по этой карте причина и следствие. Иногда говорят, если ты сделал что-то хорошо, то тебе и пространство Вселенной будет помогать, пусть руками других людей. Но ты поддержку получаешь. Но и то, что к нам возвращаются нерешенные вопросы какие-то. Может быть, вы прежде активничали по какому-то поводу, а потом все стало на паузу. То вот здесь такие вопросы вот как раз в этот период могут и возвращаться. Будьте дипломатами, потому что дверь закрыта, когда дверь это откроется. Может быть, у вас уже где-то и терпение даже ваше ангельское заканчивается. Трое спорят на лестнице. А дверь откроется, когда будет достигнуто взаимопонимание. Держите баланс. Ну, может быть, и по закону вам тут что-то нужно сделать. Но вы в конечном итоге маги-волшебники. Ведь эти двери закрыты сейчас. Наш волшебник, маг, факир, волшебник, да, он откроет от паса или от каких-то слов, от фразы, кодового слова. Ну уж точно не сидеть вот в этой клетке. Вот какие-то такой вот выбор неоднозначный. С одной стороны дипломатия, с другой стороны кодовое слово. Может быть и правда, это как направление. Или когда эту дверь открыть. Но уж предполагаются действия. Может быть, вы через дипломатию уточняете. Может быть, вам и придется в эти 10 дней ездить по инстанциям, с кем-то вести переговоры, возможно, с чиновниками, у кого-то юристы, адвокаты, для того, чтобы выяснить, что же, как вот в отношении меня может развиваться та или иная ситуация. Или подписывая тот или иной документ, что меня потом ждет в конечном итоге. Будут у меня эти двери открыты или закрыты, или я себя словно, ну вот, как погружу в какую-то вот еще одну клетку. Или буду стучать вот в эту дверь, откроют, не откроют, поди разбери. Вот у вас что-то должно, по крайней мере, должен проясниться вопрос, куда же вы идете. Настроение. Ну, вообще у Иерофанта все ключи в ваших руках, мои дорогие. И здесь как и изучать придется что-то новое. И правда, как система иерархии по этой карте тоже проходит. Контакты с сильными мира сего, может быть, у кого-то и так. У кого-то это могут быть не обязательно сильные мира сего, но как прообраз учреждения, учреждения образования, какие-то высокие инстанции, чиновники, которые тоже наделены сферой влияния, которые наделены властью. Вот две карты, извините, две карты, которые будут именно говорить о том, что контакты с вышестоящими лицами, персонами, они есть. Именно потому, что нужно что-то, как, ну не то чтобы сбалансировать, а, наверное, на бумаге что-то должно быть даже прописано. Вот я вижу так. Это как основа всего. Какие-то оформления,
перезаключение договоров может быть. Но если мы спросили по настроению, старший аркан опять же нам говорит, что от того, как ты сумеешь вот эти все согласования, или как ты определишься, может быть, в плане образования, куда ты идешь, чему ты будешь учиться, в каком направлении движешься. От этого будет зависеть и твое настроение. Ну, понятно, если мы сидим вот так вот в неудобной позе и в какой-то непонятной клетке, а настроение будет так себе. Пришло время делать важные выводы и идти вперед. И вам помогает закон. Закон вам точно, мои дорогие тельцы, помогает. Поэтому дипломатия где-то, да, когда нам нужно, может быть, и сложные какие-то переговоры провести, но для себя обозначить траекторию четко, что нас там может ждать. И если мы понимаем, что мы на что-то соглашаемся, а почва такая, куда мы собираемся двигаться, она такая зыбкая, болотистая местность, то тогда мы тоже должны вооружиться какими-то знаниями или понимать, оставлять какой-то запасной аэродром для того, чтобы вовремя отступить полшага назад. Вот это будет важно. Неожиданности. Ну вот второй старший аркан. Что-то быстро не получится. Повешенный. Всегда это жертвенность. Какая-то жертвенность должна закончиться, мои дорогие. Вот эта клетка, это тоже где-то жертва. Так вот, доколе мы тут будем либо в клетке, либо висеть. Опять же, в неудобной позе. С одной стороны, это вы в неожиданности как бы только какая-то пауза затянувшаяся, и она еще неизвестно сколько может продлиться. Вам нужно принимать какое-то решение, и, может быть, что-то у вас не стыкуется, вы никак не можете, ну, как бы разобраться или как предугадать, просчитать что-то наперед. Но, скорее всего, вы уже себя в неожиданностях чувствуете, что, ну, правда, я как заложник, ведь это всегда, ну, вот как мы чувствуем себя заложником, когда выпадает аркан повешенный. Может быть, мы чувствуем себя словно как игрушкой в чьих-то руках. И тогда вот эта ситуация тоже должна быть изменена. Может быть, это и вам карта дает совет. Какая бы ни была неожиданность, телец, ты не основывайся на прежнем опыте. Он не будет работать. Для тебя нужно, как с другого ракурса, словно перевернуть эту ситуацию. Еще Альберт Эйнштейн говорил о том, что невозможно решить ту проблему, которая возникла на определенном уровне. Если мы ее пытаемся решить на этом же уровне, мы ее не решим. Нужно как минимум подняться на другой или как бы подняться над этой проблемой. И вот тогда вот эта вот путаница, или как я часто говорю, Т-образный перекресток. Вот ехали, приехали. Нам теперь направо или налево. По-другому никак. Иначе вот это неудобное положение, оно будет продолжаться и дальше. И если мы переворачиваем, посмотрите, нас ничто уже не держит. Мы перевернули карту, и мы видим цепи, не цепи. Они даже не закреплены. И словно человек уже танцует. Вот как-то так у вас должно закончиться, мои дорогие тельцы. Так, это у нас совет. Дела, работа, бизнес, ваши достижения. Ух ты. Ну, еще один старший аркан. Умеренность. Вы знаете, по умеренности сложная карта. Иногда она показывает даже человека, может быть, вот действительно с какими-то договоренностями, с кем-то было связано, а потом полный стоп. Или взаимодействие, да, и оно есть, но в каком-то узком контексте, непонятном. Или, ну, все равно, опять же, какая-то пауза присутствует. А вы все ждете, вы все надеетесь. Так вот, тут могут проигрываться люди, которые... Вы надеетесь, словно карта хочет сказать. Вы надеетесь на того, и это дела, достижения, бизнес, что все вернется на круги своя, а этого не произойдет. Тут еще что-то будет меняться. Причем то, что мы пока даже не можем предположить. Это могут проходить конкретные персоны, которые, ну, они где-то сами страдают от того, что им сложно сделать выбор. И требовать от человека, что был или чтобы он был последователен в своих обещаниях, в планах, вот, может быть, совместных с вами планах. Так вот, требовать этого невозможно.
вернее, возможно только требовать, а вот человек так не сможет определиться. Он другой, он по-другому мыслит, он быстро переключается между первым и вторым. Это, как знаете, вот у кого-то конкретная персона может проиграться. Я могу такое, потому что персональных карт тут достаточно у нас таких, да, 2 пажа. И я допускаю, что это вот от таких людей могут быть просто вести какие-то. И каким-то образом это будет связано, допустим, например, работа, достижения, какие-то документы, согласования или подписание, может быть, чего-то важного. И тут вот, понимаете, не промахнуться именно в том, чтобы вас снова кто-то или вы сами, потому что где-то из-за внутренних страхов, или кто-то вас, зная, что вы быстро откликнетесь на что-то, вы можете как какие-то еще разграбли найти, мои дорогие тельцы, понадеявшись либо на ситуацию, что она вернется, либо на человека, который вас просто накормит еще какими-то обещаниями. Да, период такой, когда вы что-то не ускорите до конца августа. Но на вас будут влиять, оказывать влияние самое активное. То, что вы увидите и услышите. Может быть, это и средства массовой информации. Или те выводы, мои дорогие тельцы, которые вы сделаете. Тут не надо ожидать. Вот какое-то ожидание, ну, оно, понимаете, это как силки, в которые вы сами себя загоняете. Тут нужно подумать, как вот этот капкан открыть, а не лихорадочно дергаться, чтобы увязнуть и больнее, и серьезнее, и глубже. Ну, по крайней мере, вижу так. Неожиданно. Ладно, давайте узнаем, что ж там по финансам. По пятерке мечей тут, знаете, но все-таки это карта первого победы. Вроде бы мы ожидали какую-то победу, что-то мы согласовали, но мы этим не остаемся довольны. Какая-то конфронтация явно есть. Есть и на финансы какая-то преграда. Карта не дает однозначного значения, но приготовьтесь к тому, что прежняя эта стратегия финансовая, она не сработает. Это точно. Давайте я сразу открою третью карту, а потом достану дополнительные. Да, правда, по тройке кубков. Тут вы можете столкнуться даже в личной жизни тоже с какой-то... С одной стороны, это карта радости. Но это, знаете, такая сиюминутная все-таки радость. Когда она что-то вдохновляет, мы очень этого хотим. Но по факту что-то вас порадует, что-то даже как бы греет душу, можно так сказать. Но и замыливает глаза тоже. Ладно, давайте я достану на финансы. Вот это что за пятерка мечей? Это как? Ай, мои дорогие тельцы, императрица, это же где-то вот про вас, правда? И уже, казалось бы, такая шикарная карта. Но все то, что я говорила до этого времени, она просто подтверждает, что вам нужно сейчас уделять внимание самим себе. И у кого-то пятерка мечей, вот смотрите, вы кому-то помогали, ведь всегда взаимодействие, всегда есть какие-то персоны, получили пшик, извините. Может быть, это теперь даже вы хотите отойти от прежней своей стратегии, но тогда это нужно делать как-то с учетом дипломатии, чтобы вас правильно поняли. Как фраза, которая принадлежит Марку Твену о том, что правду нужно подавать элегантно, как пальто, а не как мокрое полотенце. Вот, видимо, вам придется по финансам кому-то говорить: нет, для вас это жизненно необходимо. Иначе вы из этого капкана не можете никак выбраться. Или из какой-то истории, которая точно вам надоела. И пусть это у кого-то даже в отношениях связано с ключевыми какими-то персонами. Но и финансы-то тут, понимаете, для вас, как ни крути, основа основ. И сделать это максимально нужно дипломатично. Вот мне интересно на ваши достижения. Ну вот все то, что я опять же говорила, смотрите, у вас выпадает нулевой аркан. И в этой колоде у нас тут такой дурак или такой шут, который жонглирует всеми знаками зодиака. Это возможности едва ли не больше, чем у мага. Просто у мага у него стихии в руках, а у шута все знаки зодиака. Где-то карта подсказывает, что будет очень много информации.
разношерстной, разносторонней, которая вас будет ставить в тупик. Или она может иногда как вас радовать вроде бы, да? Может быть, и некоторые люди радуют. А с другой стороны, это ничем не подкреплено. Ведь есть такое значение именно в этой колоде. Хаос перед началом творения. Не началось еще творение. Но и хаос как раз императрица должна устранить. Она даже должна научиться где-то отстроить свое благополучие. Для нее ведь нет ничего невозможного. И опять же у вас выпадают старшие арканы. Это я хотела, называется, прояснить. Прояснила, да? И нам говорят, и выбор нужно делать. И прежняя какая-то ваша стратегия, но вообще ни разу не сработает. Да и тактика-то тоже. Дипломатами быть. Хорошо, что такое тройка кубков? Что за праздник? Вот понимаете, мои дорогие тельцы, смотрите на кону. Это вы жонглируете всем зодиаком. Это вы как маги и волшебники. Это вам дает пространство, вселенная, ну, как по судьбе. Чувствовать буквально, вот мне так и хочется сказать, слышать, как растет трава. У вас две серьезные карты. Но было бы неправильно расслабиться и ничего не делать. Вам время, конец августа, завершить какое-то ожидание. Завершить, может быть, даже то, что вы считали это, ну, само собой разумеющимся. То есть какие-то такие фундаментальные постулаты, принципы вашей жизни, скорее всего, вам придется пересматривать. И на это влияют внешние события и обстоятельства. Ваше благополучие должно быть отстроено в новом ключе, чтобы вот этот праздник был не временный, а как аркан Солнца. Это выбор правильного направления. И эта карта нам сразу дает такой коридор по времени, и это где-то 6-8 месяцев. Ну, наверное, это все то, что я говорила, с учетом транзита Урана. Как минимум до апреля, мои дорогие. Вот возьмите для себя, вы вот теперь словно делаете этот выбор, и вы стоите не случайно в этой ситуации оказались. Это как вот по судьбе нужно было пройти, чтобы вот завершить вот это какое-то ожидание. А по аркану Солнца выбор, вот это направление, будет для вас актуален. Почему? Потому что то, что вы для себя определите в последнюю декаду августа, будет либо завершено, либо продолжено 6-8 месяцев. Карта совет. Иди вперед. И это все то, что я уже говорила. По этому аркану мы ищем выход, и мы его находим. У вас выход или какая-то путаница может быть достаточно серьезная, я это вижу, и много старших арканов, но вы потом себе можете сказать спасибо, что нашли в себе смелость, может быть, выйти из этого тупика, который без вашего участия никогда не закончится. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые тельцы. Я благодарна, что вы смотрите мои видео, за ваши комментарии, за вашу помощь, поддержку. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.